Барби, Барби, вставай. Мне пора на работу, иди готовь кушать. А я детей пока пойду разбужу. Конечно же, Кен. Дети, подъем, пора вставать. Конечно же, папочка. Да, сейчас. Солнышко, вставай быстрее. Ладно, сейчас. Я не буду выглядеть сонной снова, но я уже прочесала, сделала отличную причесочку. Солнышко, тебе заплести? Нет, я с вчерашней прической пойду. Ну ладно, как хочешь, а я пойду. Мам, ты кушать приготовила? Да, дети, сейчас встану. Ладно, давай быстрее, мам, я пока пойду сделаю новый макияж себе. Дети, кушать, мама уже все приготовила. Конечно же, мамочка, давайте быстрее в школу бежите. Как вкусно мама на стол накрыла. Скажи же, солнышко. Ну да, соглашусь, сегодня вкусненько. Еще в столовке нужно покушать. А ты питаешься? Я, конечно же, питаюсь. Блин, а подростки уже не ходят со всем классом. Они так по отдельности покупают еду сами. Понятно, Катя. Ну что, кушай быстрее. Итак, дети, вот сумки. Я не знаю, где чья сумка, поэтому выбирайте. Ну вот, короче, как-нибудь. Я жду вас в машине, сейчас только кофту одену. Все, дети, жду вас в машине. Брум. Так, побежали. А сейчас просто я еще кексик скушаю. Ну ладно. Смотри, Катя, не кушай лучше кексик, а ты снова будешь орать. Ты толстая. Будешь орать по всему дому. Я толстая. Мама, как не похудеть? Ты что, я так не буду орать. Да будешь. Ладно, солнышко, ты права. Лучше мне не кушать сегодня кексик. Быстрее, ты сейчас опоздаешь из-за своего этого кексика. Ладно. Ну что, я его скушала уже. Куда так торопиться? Бежать, как сломя в голову, в эту дурацкую школу. Пожалуйста, записываем вот этот вот пример. 20 разделить на 10 и умножить на 46. Наша новая тема. Сегодня я вам буду объяснять. А где Катя? Катя, по-моему, заболела. Велком, не надо мне выдумывать всякие истории. Где Катя? Сейчас придет, я ей замечание напишу в дневник. О, привет, Велком. Наша училка не пришла еще. Ты лучше бы помолчала с таким словом. Что, ее же нету в кабинете. Вообще-то она за тебя. Ой, здрасте, извините за опоздание. Сядь на место и дай мне дневник. Ну вот, сможешь посмотреть, я тебе тут написала. Замечание, пожалуйста, покажи своей маме или папе. С ней пока что мне придется звонить родителям, что ты уже 5-й день опаздываешь на уроки. Понятно, Катя? Конечно же, Клара Директовна. Так, теперь доставай тетрадь по математике и записывай этот пример. Понятно? Да. Что я должна на тебе свое время тратить? Так, дети, записали? Кто может уже мне сказать, пожалуйста, ответ? И выйти к доске его решить. Никто? Можно еще 5 минут? Я второе действие делаю. Ладно, скажи, что 20 разделить на 10. Сколько будет 2? То есть 146 умножаешь сейчас на 2, да? Так это ж легко. Давай посчитай. Быстро в уме. Сейчас калькулятор возьму. Калькулятор? А ну, где у тебя калькулятор? А ну, показывай. Нет, Клара Директовна, вам послышалось. О, классно, Максиму влетело с калькулятором. Ну да, теперь меньше будет списывать. Кому понравился ролик, ставь лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока. Ну, я надеюсь, маме не буду это показывать запись. Я вообще лучше замазкой все замажу. Все, и нету тут никакой записи. Ну ты даешь, Катя. Welcome, учись у меня.